Выложил жалобу. Где? Ваши три Гадюка степова біля вас. Бачите, у нас такі гадюки водяться. Черепахи у нас тут багато. Наче помісту бігають. Подивіться, поході, подивіться. А там виставка наших... Тут подивіться, художників. Можете фотографіюватися, де стати або щось, комусь подобається, стайте, ми фотографіруємося.

для того чтобы не таскать грузы по деревянному мосту, а чтобы пароход, судно, могло само зайти, До 5 липня 1894 года в новую гавань на берег Желгайской затоки прибыло первое наземное судно, и этот день, вважається, днем заснування Скадовська. Скадовський музей очень востребований, причем востребован не только летом, но и зимой. Зимой все школьники, все детские садики, дети любовую ходят предприятия к нам в музей. Никто посетителей не ограничивает ни во времени, и, всегда отвечаются на все вопросы и удовлетворяются любое любопытство. Розбивившися нам найбільше сподобався життя і побут Сергія Сказовського. Також є такі тварини, які живуть і зустрічаються в наших місцевостях. Гарна виставка старовинних речей, які користувалися наші предки. Вот в этом музее мы попытались построить экспозицию так, чтобы она была интересна прежде всего туристу, а не машине пропаганды. А Скадозд, ведь курортный город, приезжает много людей из разных регионов, их не интересуют там герои труда, отечественной войны, а вот основная тема, почему этот город возник, почему именно здесь, почему он так называется, вот это и было здесь рассказано.